А сейчас я вам хочу показать, как работает мой камин на дровах. Вот мои дрова. Этот камин я сам для себя сделал. И людям делаю. Вот дрова. Я принес дрова. Сейчас я их налаживаю сюда. Вот, заложила полную топку дров. Не щепочек наклал, как у некоторых работают камины, щепочки кладут, чтобы не дымило и не коптило. Потому что не боятся большую партию дров положить. О, полный. Это, считай, будет гореть почти 2,5 часа. И камин весь прогреется, и тепло в доме, и красота. Ну, с Богом. Вот так. Сейчас разгорится и будет прелесть в доме. Ничего больше не надо. Можете отдыхать, гулять. Свет выключаете везде ночью. И камин затапливаете, у вас в доме такое, знаете, блаженство. Огонь мягкий, прелесть. О, как работает мой камин. И у тех, кому я сделал, у них также работает. Но правда, они мне никому не дают мой телефон, моих клиентов мне. Потому что не хотят, чтобы у них так, у того товарища так же работало, как у него. Зависть вот это. Завидуют. Эта зависть замотала уже всех. А, прелесть. Правда, сосна, она стреляет. Ну, не бросайте, чтобы уголь куда-то упадет. Обычно они падают на все вот здесь, вот, на плитку. Чтобы не было здесь у вас ковров и все прочее возле камина. И камин желательно один не оставлять. Постоянно находиться возле него. Это камин. Как некоторые стекла ставят, чтобы там под стеклом он. А под стеклом камин вы не ощущаете. Понимаете? Вы такое ощущение, ну печку затопили и все. Огонь просто видите, а толку-то вы его не ощущаете. Вот, ощущается сразу. Сейчас я подду, куда он и быстрее разгорится. О, сейчас быстро разгорится. И вот они начинают гореть дрова. И горят эти дрова где-то около 2 часов. И прелесть. Если еще мало, еще принесли, подбросили. И отдыхайте. Это то же самое, как телевизор смотреть. Только смотреть на огонь. А огонь человека очищает. О, не дымит, не коптит, не вылетает огонь, ничего, прелесть.
Я вот его протапливаю, камин, немножко щепками там, дровами, протапливаю, когда вот у меня, например, гости приехали ко мне. Протапливаю, потом уголька туда кидаю, и все, и здесь же шашлыки жарю. Все. Прямо в доме у себя жарю шашлыки, не надо никуда бегать на улицу там или еще что-то, на мангалах каких-то там. У нас барбекю прекрасные. Барбекю я вообще вот эти вещи ставлю только в помещениях, на улице их не ставлю. Барбекю на улице не то. А когда на закрытом помещении, он работает прекрасно и самому приятно, ты вот это тепло хоть получаешь. Очищение. Очищаешься от всей этой грязи. А, красота, тепло, о, браво. Как некоторые, вот они эти камины, все у меня, как говорится, слезают. Я в 2000 году выставил в интернет, в 2004 или каком году выставил. Они все стали под мой камин лепить. Все. А раньше они делали вот так вот. Отсюда камин, от пола. Это стоять надо раком вот так вот. Чтобы там дрова подставить или еще. О, бля, сел культурно, шашлыки пожарил, все, прелесть. И надо там раком стоять. А сейчас они тоже так же делают. Под мой камин все слезали. О, натуральный камин, прелесть. Дрова вон горят, не дымит, ничего. О, это вот будет гореть где-то часа 2. И сам камин прогревается. Трубу потом закрываешь, и все, он теплый, как печка стоит. Считай, сутки он теплый. Вот так вот. Так что мало ли что в жизни может быть. Света не будет, или еще что-нибудь, водопровод отключат вам, или еще случится такое. Затопили, никогда не замерзнете. И радоваться будете всему этому. Вот этой красоте. Во, очищение. Как... Ну, Господь Бог все видит. Вот Он мне и дал эту работу. Спасибо Богу. Вот так вот. Работают мои камины. Надо поглядывать, все равно камин один никогда не бросайте. Если нету никакой, ладно, там закрыли ее, но я не делаю эти, со стеклом вообще не делаю. Я со стеклом делаю, сейчас хорошо, хоть есть стекло, я делаю духовки с них. Люди у них хлеб пекут там и все что угодно, все видно, хоть хлеб там и все прочее. Вот это я ставлю, стекло вот это. А так на печи я стекло не ставлю. Особенно на камине. Во, ощущение, сразу чувствуется, жар пошел. Вот так вот. Если желаете иметь такой камин, звоните, сделаю без проблем. Зато будете радоваться. Вот так вот. Вот они горят, мои дрова. Прелесть. Вот так, радуйтесь, если поставите мой камин. Не будете меня проклинать, как некоторые этих товарищей проклинают, которым я переделываю камины. Они их начинают проклинать всяко разно, чтобы они сдохли да все прочее. Я делаю это для того, чтобы мне люди радовались моим камином и всем печам моим, которые я им сделаю. Будут радоваться. Вот так вот. Даже в Кремле